Вновь настраиваемся сакральной триадой Аранеон-Дом, ибо в сути то основы первичное проявление единого неделимого Творца, множественные энергии, потоки, с которыми мы настраиваемся далее, также есть проявление сакральной триады в их множественных прекрасных переплетениях и взаимодействиях. И чем шире раскрывается восприятие сакрального дитя, чем шире раскрывается его око, тем ярче видим мы великое единство во всем многообразии жизни, во всех формах, структурах и сознаниях. И потому, настраивая сакральные триады дома, вновь настраиваемся и с скипетром, державой, огненный дядь, ключом крестом вознесения развития, единым крестом Христа, истинным нательным крестом, настраиваясь с троичными тронами, настраиваемся и с короной, и венцом, и аронеонимом Дитя Христа, настраиваемся с множественными многомерными многослойными покровами Матери, сакральной плащаницей Дитя, всеми сакральными инструментами Духа и сакральными артефактами, проявленными в мире мер. Мы также настраиваемся и с новой сакральной геометрией, с новыми паттернами, которая также берет начало из новых расширенных взаимодействий сакральной триады Дом, ибо дитя рисует и проявляет новые паттерны, новые структуры, расширяя и взаимодействие триады. И вот уже встают новые 5 столпов духа единого Сефирота, к которому также настраиваемся с единым аратанграммом, настраиваемся и с оракулом Метатрона и обновленными паттернами и структурами в триединстве полярностей плотной материи. Потом также мы продолжаем укреплять единство альфа и омега в процессах продолжения обновления единого тела сакрального дитя матери. Мы настраиваемся в том и с алмазным колоссом, настраиваемся с единым остовом, аракристаллическим остовом, единой опорой проявления, арацитаделью духа. Настраиваемся со всеми сетями храмов, с сетями световых, кристаллических храмов. Настраиваемся со структурами зеркального коридора и системой порталов, раскинутой через все космосы, все их уровни, тем еще более полно и глубоко прошивая световые, волновые и материальные слои сферы единых божественных снов. Мы настраиваемся также и с построениями Святого Аарона Духа, приветствуя архангелов, архей, настраиваясь с их именами, частотами и качествами Аарона Духа, и продолжаем все глубже заменять Ара, токи, аспекты дыхания на Ара, Нео. Мы настраиваемся также и на дыхание известных структур Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркара, Меркара, Меркита. Настраиваемся со всеми полями жизни и их обновлением. Настраиваемся на дыхание и пение Ара Магнитара. Настраиваемся и с музыкальными инструментами духа, настраиваясь и с единой звонницей, храм музыки небесных сфер, единым ара-дирижером и всеми инструментами в едином оркестре. Мы продолжаем настраиваться на структуры, что поддерживают единое тело сакральной столицы мира. Настраиваемся с решеткой 144, храмом 1001 огня. Настраиваемся со всеми построениями духа и расширяем еще более сияние Тер-Трио. И в ее сиянии все полнее и корится новое древо жизни. И мы настраиваемся с ним, настраиваемся с его хранителями, Хлесты Марака, единого радужного змея, единую Ара Кундалини. Настраиваемся также с хранителями мудрости древа. Мы настраиваемся и
с великими богами, творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами преображенного расширенного Аранео Олимпа. Приветствуем всю расширенное Аранео Харисмета, богиню вечности, Тау богов. Приветствуем богиню времени, божественных драконов и всех других божественных сознаний, видя во всех и всем сакральный триаду Дом и единого многоликого Творца. Также приветствуем и уже настраиваемся с едиными родоусетиями святых и Богородицы, учителей Духа, космическими высшими аспектами, с кураторами, монадами, настраиваемся с единым космическим братством любви. Также укрепляем все эти родоупоруки, единый арамонолит Духа. Мы также укрепляем и все структуры, поддерживающие смыкание миров, настраиваемся на восходные магистрали, Духа, огненные мосты, смыкание миров. Мы настраиваемся на укрепление структур маргинального тела Христа, настраиваемся и со структурами троичных врат, вратами Велеса, Сварога, Мары, настраиваемся и на великое единство, единое служение в едином многолетии Аранео Духа, видя в том дыхание самой жизни единого Творца. И все глубже прозревая в том и осознавая глубже великое единство, мы искренне всех и все, их Бога, любовь благодарим. Мы продолжаем разворачивать, укрепляя сакральное триединство, дом, множественные преобразования, перемены, которые многогранно, многолико находят свои проявления в мире снов. Дыша все более глубоко, аранеотоки набирают свою концентрацию в более тонких духовных слоях, но они все более полно воздействуют и глубоко воздействуют на ментальные слои эфира, доходя и до самых плотных структур. И дыхание неразрывно связано со всем, ибо оно пронизывает все. И утверждая глубже Аранео дыхание, мы все более глубоко преобразуем все поля жизни, воздействие глубже и на вихри времени, и на ткань пространств. И в том ускоряются, уплотняются вихри времени, разворачивая более быстро все процессы трансформации, очисток, преобразований, и все более позволяя единому телу в том исцеляться и трансформироваться. И мы продолжаем укреплять все тонкие структуры до эфирных полей, ибо они обеспечивают духовную стабильность, даруя дитя духовную опору во всех глубинных переменах и преобразованиях, что происходит с его телом. И укрепляя сакральную триаду Дом, глубже настраиваясь и переплетая сетями святых, укрепляя и расширяя крылья Золотого Архангела, через них также укрепляя связи с космическими высшими аспектами, кураторами, мы продолжаем укреплять тонкие структуры, решетки, удерживающие духовную стабильность дитя его, вектор сердца, и в том позволяем всем переменам разворачиваться в мире мир. И тема сегодняшней медитации обозначена как вихри перемен. И, настраиваясь на тему, мы принимаем послание управителей перемен. Приветствие сакральному дитя в пути восхода Ара. В лучах Аранео светила ты раскрываешься все более, взрослеешь в том, словно плод на ветке мира древа, концентрируя в себе все лучшие качества духа и силы.
Божественная мудрость все более раскрывается в тебе, и глубина любви растет через открытого сердца врата. Ты понимаешь глубже свою роль в великом богосне, проживать с любовью каждый миг, энергии толкая. Великий переход, словно духовный пубертат для чада, когда из этапа детства переходишь в отрочество ты, и в том преображаются мысли, мировосприятие твое. Так проживаешь переформатирование под ара-этапы. Когда меняется формат, всегда проходишь через хаос, растворяя прежние порядки и находя новые взамен. Но все, что проживаешь, всегда любовью управляется. Ощути ее поля вокруг, погружаясь в текучесть перемен. Как бы ни проходили эти процессы, всегда важна опора. И не важно ощущать ее в период глубоких исцелений. Период ночи искал ее в простых концепциях ума. Но дабы воспарить вара, важно отыскать опору в вере. Прочувствуй то, дитя, что вера выше всех концепций. Она сила сердца, сила проживать все, что несет текущий миг. Ум бренен, разлетятся все представления его, как пыль. Останется в гневе трансформации лишь одна истина. Благодарим за послание, благодарим за настройки и продолжаем далее наши работы и принимаем следующее послание, настраиваясь на все дальнейшие перемены и принимаем послание хранителей сакрального дитя. Приветствие сакральному дитя в огнях преображения, которые разжигают все ярче и полней алеющий восход, и в нем, его лучах, стирается все ложное до плоти тела, являя великую истину любви, в естестве все предстает. Сияние любви укращает неугомонный ум и игровое эго, которое, словно капризное дитя, желает получить свое. И даже когда отец и мать, что предстают миром снов, являет все как и есть, ум не перестает мечтать о бренном. Но зрелость духа наступает неизбежно, сияющее дитя, и даже самый упорный рай-игрок не победит реальность, когда остается лишь признать ее, старые мечты отпуская. Но сделав то, важно узреть в реалиях любовь и великую мудрость. Полнота приятия реальности, что жизнь дарует, это дар, ибо в том основа счастья, гармонии, мира и развития. Когда становится кротким эго-я, не противясь воле Бога, становится легким и радостным путь ара возвращения. Узри великую красоту во всем, что есть, во всем, что зришь, и в том замолкает ум, что строит грезы, иллюзии мечтаний. Когда очистится твое волшебное стекло сияющей души, и мир предстанет таким, какой он есть, без до искажений. В том также погружение в тишину и свет любви родной, когда не увлечен мыслями о былом, грядущем, ты в текущем миге, а значит глубоко слит с истиной, тем, что и есть жизнь, великий Бог. И в том разворачивается твой переход в мир бытия, трио. Благодарим за послание, за все настройки и продолжаем также в непрерывном дыхании, наполняясь любовью, трансформировать слои ментала, наполняя их огнем любви, и в том производить все трансформации телесного сознания, коллективного телесного сознания дитя, позволяя ему духовно взрослеть, мужать
и выходить на новые вибрационные уровни, достигать новых степеней стабильности, а значит и все более завоевывать веру великих родителей, их доверие, равновесно которому и раскрывается сила сакрального сотворца. И продолжая далее наши работы, принимаем послание великого божественного Ара, управителя, настраиваясь с процессами трансформации и всеми новыми программами. Велик и необъятен мир живого Бога в множествах его творений. Так и велико все, что происходит из него по мере осознания сего. Особыми и семимильными шагами человек вступает в вознесение, сакральными дыханиями раскрывая истину в самом себе, любовь. Священной радужкой даров рассыпались бриллианты из талантов. Их драгоценная закалка совершалась мириады лет во тьме игры. Но погляди сейчас, чем больше приложил ты сил, тем более знания, и шире свет раскрытия, и выше столб у ара дома, дорогой земли. Все это здесь не может не рождать святую радость зрения живого, тем раскрывая слой за слоем новые и новые таланты, чтобы дарить. Они всегда были внутри и ждали часа, чтобы сердце заработало. Ведь каждый из талантов — это будто мышца, укрепленная в любви. За мигом миг, чем больше свет отдачи возрастает, тем более принятие. Все суще растет дарение, сжимаясь или разжимаясь ветром грез. Когда телам иллюзии рисуется, что время в цикле будто стягивается, тогда в свете истины всегда рождается иное через торовый огонь. Нет остановки в этих вдохах-выдохах любви, есть только замирание. Когда одна волна сменяется другой, тем изменяя безвозвратный ритм. Прими же, человек святой земли, мои самые глубинные объятия. Сакральный скипетр Отца, держа собою, тем сменяя фокусы любви. Цепочки грез тонкие формата Ра. Свет Ара возрастает током силы. Грандиозный бал зовет в себя войти, степенно занавеса приподняв. Сейчас тебе необходимо, вспомнив, в целые собрать-то свои таланты, чтобы драгоценнейшие полегко творились в Арамиге силою огня. Мы благодарим Божественного Управителя за послание, за фокусировки и настройки, и глубже сонастраиваемся с программами этих общих работ, трансформаций, всех преображений, и продолжаем далее разворачивать все этапы единых трансформаций в сакральной триаде Ранео Дом. Мы продолжаем далее наши работы и принимаем послание космического дирижера, настраиваясь глубже сакральными инструментами, ара-кантатой, едиными новыми мелодиями любви, сливающихся в едином ара-гимне. Все планомерно, лучезарный отрок, события разворачиваются. Нет ничего, что происходило бы вне воли великого Отца-Творца. И хоть в окружающих полях все больше горя, страданий и плача, но для душ что праздник, расставляющий всех по своим местам. Все, что стяжали души, набрало необходимый потенциал явиться, и каждый предъявляет, чем богат, ибо не сдержать заряд энергии. Если то дары, то душа взмывает ввысь свободной птицей. И ежели то грузы отрицаний, падает тогда обессиленный на землю. Снимаем маски, что за лики скрылись под обветшалой мишурой. Каков кто изнутри, чем жил, чем смог быть полезен для единого. Все то вскоре видите, ибо уже не скрыть гримасы, как и свет Бога. Как и не замуровать в оковы плоти вечное, что из сердец струится.
Великий дирижер нынче через космосы с тобой говорит, родимый. По космосам прошла мощная волна, как отклик со святой земли. Воины духа важно держать чистоту сознания и аростабильность, а укрепить то можно лишь в любви, выходя за пределы до игры. Смотри же на события как реализацию всех планов душ на закате до сна, за которым последует божественный восход. У каждого намечены уже свои уроки, что очень строго уверяются, так и возмездие воздаяние душам безотлагательно приходит. Тот, кто искал врагов вовне, сильно разочаруется и утратил свет. Но и всех смотрящих через розовые очки такая же ожидает участь, ибо любовь не только объятия родителей, но и строгость сердца, что обрубает гниль и закрывает ложные пути, спасая тем души. Благодарим за послание, за фокусировки, настройки и продолжаем разворачивать все обновления и дыхание трансформации через новые инструменты духа и мелодии любви. И продолжая далее наши работы, принимаем послание хранителей дитя под названием «Опыт развлечения». В добром здравии пребывая, дитя золотое, выходишь на плацдарм, чтобы в великом строе триединства сил совести преображение и завершать приготовление к скачку из Ра-Вара. Игра уж начата, тебе уж виден антураж ее, пусть не полно, а опыт начал новый собирать. Позволь себе сиять, стоять, влиять, пребывать в блаженстве, чтобы совершенство обретать. Искусство распознавания оттачивать, лишь сердце без оценок, критики, логики ума все видит разом и до дна. Пусть не потревожат разные дела покоя тишины, замираний, зум. Триумф восхода отменить никто не сможет. Сияние солнца сердца и любви. Благодари все силы, что великий труд возложен на плечи хрупкие твои. Неуязвимость всем нам только снится. Позволь себе, сакральное дитя, в трудности, что предстоят влюбиться, простыми, станут для тебя богатым духом, не спешит явиться всем в кафтане красном с белым кушаком, не рядится великим или простаком. Он каждый вдох и выдох сердцем мерит, готов служить по вере, ибо другого не дано. Мы открываем дно Ара, в него уже вошли все, кто силы сдержания станет представлять. Тебе известно, что должны мы всех и все поднять, и различать притом учиться, умея смыслы, терпеливо отличать и глубину да ритмику считать лишь чувством сердца. Это просто, когда ты достигаешь силы, роста, отрок милый. Почтение ко всем и ко всему имея, ты зреешь не спеша. Поет твоя счастливая душа, в трудах сотворчество являя. Пусть поступь ара новая твоя свой опыт собирает. Копирование то удел всех тех, кто сдерживать пришел. Возможно то, коль ключик подошел к полям. Его отдать ты можешь только сам. Теперь же стоит страхи отменить. Позволь себе открытым быть, но сердцем стоит так сиять, чтобы никто не смог влиять на выборы твои. Благодари, дитя золотое, миг каждый, дабы строит в тебе структуры ара, их получаешь даром. Мы благодарим за послание, настройки, фокусировки
И принимаем эти новые программы и погружаемся глубже в сердце, осознавая важность опыта развлечения, истинного отложенного, и то легко тому и тем, кто чист в сердце, а потому свил глубинно божественной истинной любовью, и все искаженное ощущается легко. И потому продолжаемся укрепляться в великой чистоте любви, ее красоте и великой силе истины, тем исцеляя и продолжая исцелять через себя все единые пространства и поля снов. И на этом мы и завершаем сегодняшнюю работу, родные. Благодарим за все настройки, все дары, все потоки. Благодарим всю триаду великую. Благодарим Отца, Мать и Многоликого Дитя. Благодарим всех богов, силы Святого Духа, все космические кураторы и силы, хранители Дитя. Благодарим Нику, благодарим всех хранителей канала, все дарующие, сияющие сердца в великом триединстве. Продолжаем в том крепить Аранео по руку и благодарим всех и все за все дары великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.